Тема нашей сегодняшней небольшой лекции – это кашель, который вызывается заболеванием желудка. Вы спросите меня, ну как же так? Всем же известно, что кашель бывает при заболеваниях лор-органов и легких, трахеи, бронхов. Именно вот эти органы вызывают кашель. Вы знаете, нет. Не то чтобы такие пациенты специально обращались ко мне, но вот просто вот хочешь не хочешь, а ты выявляешь этих пациентов. Я уже слышу вот этот характерный сухой кашель, без мокроты, который, казалось бы, не связан ни с чем. Вдруг пациент начинает кашляет, у него чувство зуда в горле, может быть чувство зуда в носоглотке. Очень часто этот кашель бывает тяжелым, когда он развивается в ночное время. Многие не могут заснуть, задремывают, засыпают раз, в горле зачесалось, все, длительный кашель, изматывающий их. Иногда они обращаются ко мне совершенно по другим случаям, слышишь, кашляет, и я начинаю задавать дополнительные вопросы. Какие это дополнительные вопросы? Скажите, пожалуйста, а у вас чувствительность зубов невысокая? Они говорят, да, вы знаете, высокая. Тогда я спрашиваю дальше, скажите, пожалуйста, а у вас отрыжка кислым бывает? Или ощущение заброса вот из желудка в пищевод, что да, бывает. И вот тогда мы можем связать этот кашель с заболеванием желудка. Я только что перечислил вам симптомы кашля при рефлюкс-эзофагите. Рефлюкс-эзофагит, который поражает в той или иной степени практически всех людей современных. При этом происходит забрасывание желудка в пищевод. И иногда это не вызывает, допустим, чувство кислоты в пищеводе, во рту, а именно вызывает вот этот неприятный раздражающий кашель. Каким образом это диагностируется? Диагностируется это двумя методами. Первое – это ФГС, фиброгастродуоденоскопия. А второе – это рентгеноскопия легких с бариевой известью в положении Тренделенбурга. Пациенту дают выпить эту бариевую смесь, а потом переворачивают его в такую специфическую позу, когда происходит уже стимулированный заброс из желудка в пищевод. И на рентгене это все совершенно становится очевидным. Но чаще всего рентген уже не требуется. Уже это видно на ФГС по изменениям в пищеводе. В чем там причина? Ослабевает сфинктер, который не дает забрасывать из желудка в пищевод. Почему-то он ослабевает. Причины остаются науке неизвестными. Следующее. Как это лечить? Ну, во-первых, прежде чем лечить, нужно соблюдать определенные рекомендации. Частое дробное питание. Всем уже надоела эта фраза «частое дробное питание». Это уже какое-то такое вот расхожее слово, расхожая фраза. Тем не менее, еще раз повторю, частое дробное питание. Чтобы пища хорошо, легко эвакуировалась из желудка туда дальше, в 12-перстную кишку. Следующее. Вы поели, не ложитесь, не садитесь, по крайней мере в течение 45 минут, чтобы большая часть пищи успела эвакуироваться в 12-перстную кишку из желудка и не повышалось внутрибрюшное давление. Вот эти несложные рекомендации уже уменьшат выраженность этого неприятного симптома кашля этого. Следующее. Принимайте, пожалуйста, антациды. Гивискон – очень хороший препарат. Он тормозит этот рефлюкс, снимает симптомы раздражения, очень эффективный, мягкий, хороший препарат. Следующее. Принимайте ингибиторы протонной помпы, которые не дают вырабатываться избыточному количеству соляной кислоты. Ну, например, всем известный омепразол, его симптомы и аналоги. Вот эти рекомендации позволят вам избавиться от этого тяжелого, натужного, раздражающего и, что особенно тяжело, ночного кашля. С вами был доктор Шперлинг. Мы рады вашему вниманию. Пожалуйста.